темпом жизни. Так вот, его имя ассоциируется со спортом смелых, пытливых и мужественных людей. И спокойная жизнь альпиниста-скалолаза предполагала собой постоянную шлифовку спортивного мастерства. Он был сильным, целеустремленным человеком. Игорь постоянно участвовал в походах, сборах, экспедициях. Наставник, тренер, инструктор скалолазания, альпинизма. Он был начальником спас отряда. Его выносливости могли позавидовать даже самые молодые альпинисты и скалолазы. Это результат, еще раз скажу, регулярных тренировок, участия во всех соревнованиях. Ну и что есть горы? Выветривание, разрушение горных пород, вулканические другие факторы, преобразование магмы в недрах земли. Все это сменило форму земной коры и поражает своим величием. Вы все это видите. И неприступными отвесами. А Игорь проходил обледенелые скальные ребра, снежные кулуары, длинные расщелины, внутренние углы, вершины с головокружительными отвесами, отполированные гранитные стены с уклонами. Игорь не однажды стоял под облаками, там, где выше уже ничего нет, кроме синего неба. Погружался в такие глубины, где зарождалась земная жизнь. Он еще и дайвингом занимался. Карпатский Славской Буковелев, в Закарпатье спускался с гор на лыжах, на дельтаплане. Игорь Горды носил имя коменданта скал буши в 70-80-е годы, вспомните. В борьбе вот за независимость той же Украины, он в числе первых водрузил не желтый стяг над администрацией э, в строю. Это было и, по, и почетно, и еще страшновато тогда. Ну и занимался высотными работами, восстанавливал поваленные кресты на церквах. Игорь видел все, и крутые снежники, и мощные ледники, они а же горные луга в ярких маках, и загадочные серебристые дельвейцы, серебристые серые звездочки с янтарными сердцевинками, нежными, как бархат, ворсинками, цветок мужества, зрелости и большой любви. Вот с такими цветами, вот наша Анечка их привезла, Игоря и провожали в последний путь. Мы всегда будем помнить этого светлого человека, Игоря Константиновича Шарабору. И маленькое еще стихотворение к вашим ушам. Ліж на секунду ангел-хоронитель відвів свій погляд від щоденних справ, якимось чином о мій Бог Спаситель наш Митцю з висоти упав, і його зірочка раптова, і занімів увесь спортивний світ, бо ж покоряв висоти знову і знову, і переможцем був багато літ. Ви пам'ятаєте, друзі не вмирають. Лиш поруч будь-перестають, від справ земних відпочивають, своїм життям параду нам дають. Лежить в землі, а дух між нами, і інший світ з усіх сторін. Своїм він був з низами і панамі. Таким же світлом залишився він. Він не хвилини не стояв на місці і коли все життя крутив на повний хід, Він лідер, супер, типу дріжджі в віщі. І все життя його спортивний звіт. Я вам дуже дякую, що ви мене вислухали.